Ты был на полу? Да. А то, когда снаряд вот, два выхода завалил, вот тогда я испугался по-настоящему. Когда свет в первый раз На один Говорят, было две ракеты. Одновременное попадание двух ракет в здание. Завалили лестничные марши, оба выхода. Тогда было всем страшно. Люди знают о том, что на заводах есть убежище подготовленное, поэтому кто-то бывший работник, кто-то у кого-то родственник работает, кто-то с соседями бежали. Поэтому там разные люди находились холодно было, поэтому ехали в зимних куртках, в зимней одежде. Еду взяли, памперсы. Так, ничего особенного. Мы не собирались туда надолго. Изначально еще, когда можно было по городу что-то понаходить, привозили. Начальник цеха привозил. Что-то военные давали воду собирали по цеху, где могли находить, это минеральная вода, мы сливали в емкости, там же женщины, мужчины, все вместе готовили еду. Супы в основном варили. В подвале, ну, если там военные что припирали, то там подвышался чуть-чуть шанс на то, что мы выживем, то, что у нас будет еда, но она все равно потихоньку истощалась. Там людей было вау, просто вау. Там каждая кровать, там могли чужие семьи спать. Там две семьи могут спать на вот такой кровати. А ты с кем спал? С родителями. Там Миша, Егор, там все друзья, все друг друга знают. Каждый там иногда подарки друг друга получал. Иногда мы там рисовали, красили там, что-то вырезали. У нас эвакуация была первого числа, первого мая. Ну, мы вышли из здания АБК, Шли к подготовленному автобусу. Вот там были такие завалы, что автобус к зданию подъехать не мог. Поэтому мы с вещами шли к автобусу и потом ехали по территории комбината, по заранее подготовленному маршруту, где мог проехать автобус. Проверили все вещи мужчин, женщин паспорта телефоны после проверки нас разместили в палатке палатки подготовлены ну там раскладушки стояли печки буржуйки отопление, ну, отопление было в принципе тепло было Потом ну, покормили и на следующее утро рано назад по автобусам и продолжилась эвакуация. Окольными путями ехали все мосты взорваны, все дороги. Ну, военным лучше узнать, как нас вести, нас сопровождали и военные. где-то заминировано, где-то нет дороги, где-то разрушены мосты, поэтому, я так понимаю, был подготовленный изначально маршрут, и мы следовали за военным. Колонна большая, 75 единиц, по-моему, транспорта было. Это и скорые помощи, и военные автомобили. Это джипы ОБСЕ. Как долго заправлялись. В городе мне больше всего нравилось то, что ну, можно было, у нас прям вот двор прям вот возле нас. Чуть-чуть прошел там два шага, и уже на дворе там друзья гуляют, Играй, сколько тебе влезет. А из подвала что больше все запомнилось? Из подвала и ничего хорошего мне там и не запомнилось. Мне там не понравилось просто сидеть. Я не мог хуже там держаться. Это было невыносимо. Просто там жить невозможно было. Еда была, вода была, а. Уже не запретил вообще детей выводить. Там, ну, некоторых детей выводили наверх смотреть. Ну, прилеты были очень неожиданные. И рисковать случайным снарядом не хотелось. Хотелось бы, чтобы всегда был мир, чтобы семья была всегда со мной, все знакомые остались живы, они и сейчас живы и не тут. Ну, короче, все были живы, все было хорошо, везде мир, иди войны нет. Это, слушай, о чем я сейчас мечтаю. Так все у меня есть.